Oh my God, Timmy, on the shots, on the slash, on the cream. Sexual militum, ye now. That's my she, go of anima. She, che, tangam, and opis, tom, stop, tom, ye now, butali. Svam, rub, gadam, I am the dati, sva, padanticum. Vandiam, siu, siu, da, padakamam. Shigum Vaishnavam Shah Shri Rupam Jagajatam Saganaragnatam Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parjanasaitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Saganalita Shivishakam Vitam Shah Hey Krishna Guna Sindhu Dina Bandha Jyatpate Gopesha Gopka Ganta Radha Kanta Namastate Tapta Kansana Gangi Radhi Vrindavanashvri Vrishabhana Siddhadevi Pranamama Hagipri Vankha Kalptra Vesha Kripa Sinve Visha Padnam Pavanabhyo Vaishnabhyo Namo Nama Chaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Radhada Shivasnika Ramaktavina Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Vishnu Padaya Krishna Vastaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Tinamani. Namaste Sarasvata Devi Gauravani Pacharini. Nirvishesha Srinivadi Paskachari Desatarini. Srila Prabhupada ki. So today we will start with answering some questions which we have noted since, yeah. Сегодня мы начнем с ответов на вопросы, которые нам передали два занятия назад. Да, итак, первый вопрос. Говорилось, что умонастроение поиска недостатка в других людях — это тревожный сигнал. You mentioned that when this fault-finding mentality appears in one's mind, it's the signal, some kind of a signal. We should ring the bells. И правильно ли я понимаю, что признаком появления такого умонастроения является также замечание того, что кто-то что-то сделал неправильно? Не поклонился, не помолился, не убрал за собой и так далее. При этом не звучит критика ни в адрес этого человека, не в обсуждении его поступка с другими людьми. Просто для себя отметил в уме. And is that the right understanding that if one observes, one sees that someone doing something wrong, like he didn't clean up after himself, he didn't pray, he didn't offer obeisances, but this things in the mind, this criticism, they are not going out. So the person doesn't say about it anything. It remains in its mind. Is that also the symptom or the signal of that fault-finding mentality is appearing in the mind? Mm-hmm. So this fault-finding in the mentality is one of the foundations of that we are trying to control. В основе вот этого умонастроения поиска недостатков лежит наше желание контролировать. That controlling tendency we have cultivated for so many lifetimes. И эту склонность к контролю с нашей стороны мы культивировали на протяжении многих-многих жизней. It's very deep rooted. У нее очень глубокие корни.
And we see also in the world, we get an education. И мы можем также заметить, что в этом мире мы получаем образование. And we have taught to be very critical. И в этом образовании нас обучают быть достаточно критичными. Like when I did my PhD study. Например, когда я готовился к получению докторской степени, you had to write a thesis. Надо было написать тезисы. And you have to criticize previous theories or whatever. И вашим заданием было критиковать предыдущие теории. That we, yes, trying to criticize to control. Поэтому мы критикуем для того, чтобы обрести вот это чувство контроля. And mostly the criticism is a way of controlling. И в большинстве случаев критика является неким способом контроля. We see that in politics. Мы можем увидеть это в политике. Two political parties. Две политические партии. Well, politicians, they are always criticizing the other parties. И политики, они всегда критикуют другие партии. Whatever fault they can find, they bring up. Любой недостаток, который они могут найти, они о нем обязательно скажут. There's no politician who says at the elections. Нет такого политика, который бы сказал своим избирателям: Please, vote for the other one. He's better than me. I must fall. Пожалуйста, проголосуйте за другого кандидата. Он лучше, чем я, а я наиболее падший. Did you hear sometimes politicians speaking like that? Вы когда-то слышали, чтобы политики так говорили? I never came across of it. Я, например, никогда такого не встречал. No, it's all in the news, criticism. Нет, в новостях мы можем отметить только критику. But the first thing is we observe. Но первый момент — это то, что мы наблюдаем. We observe someone doing something wrong. Мы наблюдаем за тем, как кто-то делает что-то неправильно. Someone comes into the temple. Кто-то входит в храм. You have never seen this devotee. Вы этого преданного никогда не видели прежде. He doesn't bow down. И он не предлагает поклона. So, in our mind, said, oh, that's wrong. И в нашем уме возникает мысль: это неправильно. I've observed this person is something doing wrong. То есть я же вижу, наблюдаю, как эта личность делает что-то неправильно. But we don't know that this person has a problem with his back, that he cannot bow down, and that is but that in his mind is humbly submitting him to Srila Prabhupada. Но в это время мы можем не знать, например, что у этой личности проблемы со спиной, с позвоночником. И в своем уме, тем не менее, она очень смиренно склоняется перед Шрила Прабхупадой. What's the value of our observation? Какую ценность имеют наши наблюдения? We think what I can see, I believe. Мы думаем, что то, что мы видим, в это можно верить. But that's many times not the truth. Но в большинстве случаев это не так. We see through the modes of nature. Мы видим через призму гун материальной природы. Two persons read the Bible their own life. Two people, different people are reading the Bible during their whole life. Два человека по-разному, например, читают Библию. And one reads black, the other reads white. Один читает и видит только черное, другой читает и видит только белое. It's all invention of the mind. Это все изобретение ума. So we should be very careful with that. Поэтому с этим нужно быть очень осторожными. And even if you observe something and think it's wrong. Даже если вы наблюдаете что-то, что кажется вам неправильным. Then there is another issue. Есть еще один момент. Do I need to go into that? А надо ли вообще в это погружаться? Mostly not. В большинстве случаев нет, не стоит. You go into it when it's your service. В это можно погружаться только в том случае, если это ваше служение. When the situation allows. И когда ситуация позволяет это сделать. If the person whom you're seeing doing something wrong is a junior. Если этот преданный, за которым вы заметили что-то неправильное, это младший. And he surrenders unto you.
и он вам предался, then you can address that point. Вот тогда вы можете об этом сказать. But when it's not our service, don't go into things. Но если это не наше служение, не надо в эти вещи погружаться. There are so many issues in this movement you can go into every moment. В этом движении столько недостатков, в которые можно погрузиться. But if it's not your service, don't do it. Но если это не ваше служение, не надо этим заниматься. Concentrate yourself on your devotional service. Сосредоточьтесь на вашем преданном служении. Да, that. And yes, if you feel that controlling tendency. И да, если у вас есть вот эта склонность к контролю. Then we should recognize I'm a vimuda. То тогда надо признаться себе, я вимуда. A super ass. Величайший глупец. Практика ямани гуна кармана сарваса анкара вимуда атма картими ити маньяте. Krishna says, one would think that he controls things in this world is a super ass because everything is done by material nature and I control material nature. I do everything, Krishna says. Кришна в Бхагавад-гите говорит, что человек, который считает, что контролирует что-либо в этом мире, является величайшим глупцом, потому что все находится, или точнее, все делает материальная природа, которая находится под моим, под контролем Кришны. But it's good, yes, if you observe that, alarm bell should go off. Но хорошо, если вы это наблюдаете, значит, нужно бить в колокола. That, and recognize this tendency in yourself. То есть вы должны распознать вот эту склонность в себе. To control. Склонность контролировать. Everyone wants to control in this world. В этом мире все хотят контролировать. Control everything so that you can get a happiness and not a distress. Контролировать все таким образом, чтобы получать только счастье и избегать страданий и горя. But does it happen? Но разве это возможно? No, you just get a happiness and distress that you are destined to by your own previous activities. Нет, вы в любом случае получите как счастье, так и страдания в результате вашей предыдущей деятельности. So better to see in yourself, in your heart. Поэтому лучше заглядывать внутрь себя, в свое сердце. That, be very careful with that. С этим нужно быть очень-очень осторожным. Then, how can we, what's the process to get rid of it? И каким образом можно от этого избавиться? There's a process of devotional service. Hearing, chanting, devotional service in 9 forms. От этого можно избавиться, практикуя преданное служение в его 9 формах. Слушание, воспевание, служение. But you don't get rid of it in a few moments. Но за несколько мгновений вы от этого не избавитесь. It's a lifetime work. Это работа на всю жизнь. That, we have done this millions of lifetimes, is controlling. Мы уже пытались контролировать здесь все на протяжении миллионов жизней. But now we have to become, instead of the muda drissa, the foolish observer. А теперь вместо того, чтобы быть мудадришей, глупым наблюдателем, these are the words of Queen Kunti, the mudadrisha, the foolish observer. Это слова царицы Кунти, мудадриша, глупый наблюдатель. Things one would think that he controls everything. Это тот, кто считает, что все контролирует. One should recognize the hidden actor. Человек должен признать, что есть в этом мире также скрытый актер. And Queen Kunti says to Krishna, I know you are the hidden actor in this world. И царица Кунти говорит Господу Кришне: я знаю, что этот скрытый актер — это ты, Кришна. As a super soul, you organize everything. Как сверхдуша, ты здесь организовываешь все. So becoming Krishna conscious. Поэтому стать сознающим Кришну means becoming the observer of how Krishna controls and organizes everything. Означает стать сознающим или наблюдающим за тем, как Кришна здесь все устраивает. And trying to follow the dictations of the super soul. И попытаться следовать указаниям сверхдуши. Srila Prabhupada said, Krishna consciousness is following the dictations of the super soul from within. Srila Prabhupada говорит, что сознание Кришны значит следовать указаниям сверхдуши изнутри. And then we see how Krishna gives reactions to our previous actions.
И затем мы сможем увидеть, как Кришна посылает нам последствия наших прошлых действий. And the only thing what we can do is we have options. И все, что мы можем делать, это выбирать. How are we going to deal with these reactions? Как мы будем вести себя, когда эти последствия придут? Do I accept them? Либо мы будем их принимать. As a reaction of my previous misdeeds. Как последствия наших предыдущих проступков. Or will I fight against them? Либо мы будем с ними сражаться. Trying to control. И пытаться контролировать. As long as you have this controlling tendency, но пока у нас есть вот эта склонность контролировать, you are under the law of karma. То мы находимся под воздействием закона кармы. Правильный выбор или правильная реакция — это действовать в сознании Кришны. And one is grateful for whatever happiness or distress one gets. И в таком случае человек будет благодарен, независимо от того, что к нему приходит, счастье или горе. Преданный не слишком радуется, когда к нему приходят какие-то возможности для чувственного наслаждения. Он не особо заинтересован в этом. Because he knows that's very dangerous. Потому что он знает, какую опасность это несет. If I go for the sense gratification, what's going to happen? Если я буду наслаждать свои чувства, что произойдет? Если хотите наслаждаться в этом мире, то придется также страдать. So the devotee is not very enthusiastic about getting opportunities for sense gratification. Поэтому у преданного нет особого энтузиазма в том, чтобы получить какие-то чувственные наслаждения. And if he gets distress, и когда к нему приходит горе или страдание, he sees Krishna giving me the reaction. Он видит, это Кришна посылает мне реакции. And that's good. Now I get purified. И это хорошо, потому что это очистит меня. So that's a lesson we have to learn to come out of this controlling tendency. И это тот урок, который нам нужно выучить, избавиться от этой склонности контролировать. I put it in one sentence. I'll put it in one sentence. В одном предложении скажу об этом. Seeing everything good or bad in this world as Krishna's mercy. Нужно видеть все хорошее или плохое в этом мире как милость Кришны. We had also another question. There was the second part, but you answered. I just can read in Russian. Там была вторая часть вопроса, но Махарадж вот сейчас ответил мне на вторую часть. Если ответ на первый вопрос «да», то есть если в уме критика, это значит, что тревожный сигнал, то что делать, если заметил за собой такое? И что делать, чтобы такие мысли даже не возникали. Был ответ на вопрос, как считаете, да? И второй вопрос. That was the last question. I'll read it in Russian. Yeah. Что делать, если уже попал в ситуацию, в которой был Рамачандра Пури? То есть, если оскорбление уже совершено, что теперь делать и как избавиться от этих негативных последствий? So the question is, what one should do if he's in the situation of Ramachandra Puri, if he committed offense, and what he's supposed to do and how to counteract the effects of the offense. So it's if one is in a situation of Ramachandra Puri. Если человек оказался в той же ситуации, что Рамачандра Пури, one is totally in illusion. Человек находится полностью в иллюзии. And that's a problem. И в этом проблема. Then you don't recognize you have a problem. В таком случае вы даже не сможете понять, что у вас есть проблема. To do something about it, you first must know you have a problem. Чтобы с этим что-то сделать, сначала надо признать, что проблема у меня все-таки есть. So we must recognize this fault-finding tendency in ourselves first. Итак, мы сперва должны распознать эту склонность к поиску недостатков в нас самих. If we are not aware of it,
Если мы этого не осознаем, then how can you stop it? Как мы сможем это остановить? That, but by the process of Krishna consciousness, но благодаря процессу сознания Кришны, one must first get the mercy of devotees. Человек в первую очередь должен получить милость преданных, association of devotees. Общение с преданными, and submit humbly to them. И смиренно им подчиниться. And then you can start learning. Только после этого вы сможете начать учиться. By hearing, and especially by hearing from pure devotees, we become aware, surely, of our situation. В особенности, когда мы слушаем чистых преданных, мы постепенно начинаем осознавать, в какой мы ситуации находимся. But it's a gradual process. Но этот процесс постепенный. That, if one follows the process nicely, after a few years you start to understand things. Если человек правильно следует процессу, то спустя несколько лет он начинает что-то понимать. When I joined this movement, it took me 6 years to get some control over my mind. Когда я присоединился к этому движению, у меня заняло около 6 лет, чтобы получить какой-то контроль над умом. Because we are so used to identify with the mind. И все это потому, что мы настолько привыкли отождествлять себя с умом. But to control the mind, you must first stop identifying with the mind. Но чтобы начать контролировать ум, сперва нужно перестать отождествлять себя с умом. And then only you can start to control the mind. Вот только после этого вы сможете контролировать ум. But in summary, if we are in the situation of Ramachandra Puri, there is no much hope. Но в общем-то, если мы находимся вот в такой ситуации, как Рамачандра Пури, то особой надежды у нас нет. Because he committed a great offense. Потому что он совершил величайшее оскорбление. So the first thing is to go to the person to whom you have committed offense and ask for forgiveness. Поэтому прежде всего нужно отправиться к личности, которую вы оскорбили, и попросить прощения. Otherwise, one cannot get out of it. В противном случае человек из этого не выберется. And then the next step is association of devotees. И следующий шаг — это общение с преданными, саду-санга. Мы слушаем, мы вовлекаемся каким-то образом в процесс преданного служения. And the process of spiritual learning and education starts. И начинается процесс духовного образования. And that will help us to cure this disease of criticizing others. И вот это поможет нам вылечить болезнь критики других. But there is a practical way also to read, to learn about it. Но есть также практический способ, как этому обучиться. Two devotees were criticizing each other. А двое преданных как-то критиковали друг друга. And Bhaktisiddhanta Sarasvati Maharaj asked them both to come. И Бхактисиддханта Сарасвати Махарадж попросил обоих подойти. And he put one before the other. Он посадил их друг напротив друга. And he said to one, now you glorify, you find 3 good qualities in the other devotees. И сказал одному из них, а теперь вот найди в своем товарище 3 положительных качества и прославь их. And then he asked the other devotee to do the same thing. И другого преданного он попросил сделать то же самое. So that's a good way to start counteracting this tendency. Вот несколько хороших способов, как начать противодействовать этой склонности. Train yourself to find good qualities in others. Обучите себя, постарайтесь находить положительные качества в других. So last time we were discussing the art of welcoming and relating with devotees. В прошлый раз мы начали разбирать тему встречи преданных, приема преданных у себя дома и взаимоотношений между преданными. We spoke about Prithu Maharaj. Prithu Maharaj was welcoming the 4 Kumaras. Мы говорили о Притху Махарадже. Притху Махарадже принимал у себя 4 кумаров.
we discussed briefly the exalted position of the four kumaras. Мы коротко обсудили возвышенное положение четверых кумаров. So, but we came up with the question: why did Maharajpriti not ask the four kumaras about their welfare, about their good fortune? Но у нас возник вопрос, а почему Притху Махарадж не поинтересовался о благополучии четверых кумаров? Как у них дела? Who can give the answer? Кто-то может ответить? They are liberated souls, so they are doing well. Yeah, they are always joyful. There are no problems on the spiritual platform. Да, они всегда радостны и находятся на духовном уровне, на котором, в принципе, проблем не существует. We have problems in this material world because we are in this duality of good and bad. Это у нас в материальном мире возникают проблемы, потому что мы находимся в двойственности: хорошо, плохо. But then we have Angira Muni. He was visiting Chitraketu, and he asked about the king's welfare. Но затем мы услышали, как Ангира Муни, когда посетил Читракету, то он поинтересовался, как у него дела. Why did he ask about the king's welfare? Почему он поинтересовался о благополучии царя? Probably they were not like the four kumaras. That's because Ангира Муни could see on his face, it was written on his face, yeah, something is wrong. That he was very distressed, he could see at the index of his face. Он, да, он по самому лицу мог понять, что что-то не так с царем. And Angira Muni asked so many questions, so-called mundane questions. И затем Ангира Муни задал несколько, на первый взгляд, таких мирских вопросов. He asked the king, how are your wives? Он спросил у царя, как твои жены? Как члены твоей семьи поживают? Что происходит с твоим правительством? Подчиняются ли тебе твои министры? Все ли в твоем дворце счастливы? А затем он спросил очень важный, существенный вопрос. А твой ум тебе подчиняется? Because if you are absorbed in distress and you lament, then there is no much mind control. Потому что если человек поглощен горем, он скорбит, это признак того, что особого контроля над умом нет. Because these points are very essential for happiness. Вот эти моменты очень важны для того, чтобы мы могли обрести счастье. If we cannot be satisfied materially, если мы не можем быть удовлетворены даже на материальном уровне, then it's very difficult to engage in devotional service. Ну, в таком случае будет очень сложно заниматься преданным служением. Because devotional service requires attention of the mind. Fix your attention to Krishna. Потому что одно из требований для деятельности в преданном служении — это сосредоточенный ум. Мы должны быть способны сосредоточить ум на Кришне. First give your attention to Krishna, and then give your love to Krishna. Сначала вы должны направить свое внимание на Кришну, а затем вы сможете подарить ему любовь. But if the mind is full of hunger and lamentation, it's very difficult. Но если ум полон желаний и скорби, сделать это будет очень сложно. Therefore it's advised we live a simple life. Вот поэтому дается такой совет – жить простой жизнью. Don't complicate things. Не надо усложнять вещи. But it's important if we deal with devotees. Очень важно во взаимоотношениях с преданными, that we, when we meet them, that we first give them a nice welcome. Чтобы, когда мы встречаем преданных, мы каким-то хорошим, подобающим образом их поприветствовали. Then affection, show of affection. Затем мы должны проявить свои чувства по отношению к ним. Then inquire about their welfare. Спросить об их благополучии. That, and
Now we will see enter shortly a pastime of Lord Krishna meeting with Sudam Brahman. И сейчас мы это все увидим на примере того, как Господь Кришна принимает или встречается с Судамой Брахманом. Sudama Sudami was even together to the Gurukul with Krishna at the school of Sandipani Muni. Брахман Судама вместе с Кришной ходил в Гурукулу Сандипани Муни. In Avanti or Ujjain today. В Аванти, который сейчас называется Уджайни. That, and but after that, after the Gurukul, they separated. Но после того, как они окончили Гурукулу, то расстались. And Sudam was a simple Brahman. Судама был очень простым брахманом. It is said the wealth of a Brahman is austerity. Говорится, что аскеза — это богатство брахмана. So he was quite attached to his austerity to a certain extent as a Brahman. Поэтому как брахман до определенной степени он был привязан к своей аскезе. And he was very poor. И он был очень беден. But still he was satisfied. Но тем не менее он был удовлетворен. But his wife was not happy. А вот его жена не была счастлива. After such a long time, his wife told Sudam that you have your friend Krishna. И вот спустя долгое время его жена сказала: у тебя же есть друг Кришна. He is the source of all opulence. И он является источником всего богатства. Well, why don't you ask him for a little wealth? Почему бы тебе не попросить у него немножечко богатства? One can say, was his wife materialistic? Ну, кто-то может спросить, у него что, жена была материалисткой? Not at all. Совсем нет. But as a wife, you have to take care of the husband. Просто как жена вы должны заботиться о своем муже. And she had not the proper means to do that. А у нее не было подходящих средств для того, чтобы сделать это. Go and see Krishna. Там она говорит: отправляйся к Кришне. That, they have... Of course, if you're going to visit someone, then you bring some presents. Конечно, если вы направляетесь кому-то в гости, то хорошо иметь с собой подарок. But they didn't have anything, so. Но у них вообще ничего не было. They went to beg for the neighbors to get some chipped rice. Поэтому они пошли к соседям и буквально вымолили у них обрушенный рис. And they packed it. And Sudam Vipra left for Dwaraka, carrying the chipped rice on his arms. Они запаковали его, и Судама Брахман отправился к Кришне, взяв этот рис с собой. But he was simply dressed. Он был очень просто одет. But his clothes were old, well, not looking so nicely. У него была очень старая одежда, которая выглядела не сильно привлекательно. He was very skinny. И он был очень худой. So he was going to Dwarka. И он отправился в Двараку. And he at the gates he mingled with other Brahmins who went to the gates into the city. Возле ворот он встретился с другими Брахманами, он вошел в ворота. And then he went to Krishna's palace. И отправился во дворец Кришны. And here we will see how Krishna deals with his friend Sudam. И здесь мы увидим, как Господь Кришна обращается со своим другом Судамой. So I'm reading from Krishna book. Я зачитаю из источника вечного наслаждения. So Krishna is in his palace and he's looking outside. Итак, Кришна находится в своем дворце, и он глядит снаружи. Even from a considerable distance he could see the Brahman commentary to his home. Еще издали он увидел, что к дворцу приближается Брахман. And he could recognize him as his friend. И он узнал в нем своего друга. Lord Krishna immediately left his seat and came forward to receive a friend. Господь Кришна тотчас же поднялся и пошел навстречу Брахману. And upon reaching him, embraced the Brahman with his two arms. Подойдя к нему, он
сердечно обнял брахмана двумя руками. First thing, welcome and a show of affection. То есть это первый момент. Человек приветствует гостя и выражает свои чувства по отношению к нему. Lord Krishna is a reservoir of all transcendental pleasure. Господь Кришна — средоточие духовного блаженства. Yet he himself felt a pleasure upon embracing the poor Brahman because he was meeting his very dear friend. Но обнимая бедного брахмана, он сам испытал великую радость, поскольку встретил своего дорогого друга. So he felt happiness. Итак, он почувствовал счастье. Should feel happy when a devotee comes. Мы должны быть счастливыми, когда приходит преданный. Smile, express your happiness. Улыбнитесь, выразите свое ощущение счастья. So that's the first thing. Это первая вещь. It's embracing Sudam and show and he shows some affection. Он обнимает Судаму и выражает свои чувства. Then reception. А затем прием. Lord Krishna had him seated on his own bedstead and personally brought all kinds of fruits and drinks to offer him as is proper in receiving a worshipful guest. Господь Кришна усадил брахмана на свое место и сам принес ему угощение, фрукты и напитки, как обычно делают, когда принимают почетного гостя. We see that happening here. И мы видим, как это происходит здесь, на картинке. Offering personally. Кришна лично предлагает. That and Lord Krishna is the supreme pure. Krishna is the supreme pure. Господь Кришна чист. And still is playing the role of an ordinary human being. Он в высшей степени чист, но по-прежнему он играет роль обычного человека. He immediately washed the Brahman's feet and for his own purification sprinkled the water on his head. Он тут же омыл брахману стопы и окропил этой водой свою голову. After this, the Lord smeared the body of the Brahman with different kind of scented pulp, such as sandalwood, aguru, and saffron. А после этого Господь умастил тело брахмана сандалом, агуру и шафраном. Immediately burned several kinds of scented incense. Он вознес брахману поклонение, он воскурил фимиан, поднес огонь и предложил ему арти. After this offering an adequate welcome and after the brahman taking food and drink, Lord Krishna said, "My dear friend, it's a great fortune that you have come here." И вот таким образом, оказав брахману радушный прием, и накормив, напоив его, Господь Кришна сказал: «Дорогой друг, я очень рад твоему приходу». So reception means here that making the guest comfortable. Итак, прием, правильный прием здесь означает сделать все для того, чтобы гость почувствовал себя комфортно. Make him feel like he has come home. У гостя должно возникнуть чувство, как будто он пришел домой. Let the guests feel I've come home. I never want to go away here. Дайте гостю почувствовать, что я пришел домой и отсюда никуда не собираюсь уходить. That should be the feeling that the guest get. Вот такое ощущение должно возникнуть у гостя. So Krishna does everything to make him comfortable, relaxed. Итак, Кришна сделал все, чтобы брахман почувствовал себя комфортно, чтобы он расслабился. In this world many times we meet a devotee, we meet someone, a devotee, and immediately we want to come to the business. Обычно, когда мы встречаем, или в многих случаях, когда мы встречаем преданного, то хотим сразу же перейти к делу. But culture means there is an introduction. Но культура означает или подразумевает, что должно быть какое-то вступление. An exchange of affection. Обмен чувствами. I remember my temple president of Radha Desh. This is 25 years ago. Я помню, как 25 лет назад президент храма в Радха Деше he went to Calcutta.
отправился в Калькутту. And I was visiting different shops there, buying things for the shopping rather than. И там он посещал разные магазины, чтобы купить товары для магазинчика в Рададеше. And he told me how he was received at one place, and the owners had come in and they offered him prasad. И он рассказал, как его приняли там в одном из мест. Владелец пригласил его, предложил ему просад, поприветствовал его. And then they have some friendly talks. И затем у них была какая-то дружеская беседа. To get to know each other. Они узнали немножко друг друга. And then after that, some business. А вот после этого уже какие-то дела. That he said, I remember that temple resident said to me it was that Calcutta is hell. It's like pollution everywhere. 45 degrees, snake hot. Я помню, как президент храма рассказывал мне о Калькутте. Он говорил, это место сущий ад. Все загрязнено. Температура 45 градусов, жара. But you forget all about it because the dealings are so sweet. It was like entering the spiritual world. Но он сказал также, что об этом всем забываешь, потому что взаимоотношения там настолько сладкие, что кажется, ты попал в духовный мир. That is culture. Это культура. Also, when you are a temple president or you must manage things. Конечно, когда вы президент храма, вы занимаетесь менеджментом. First relationship. Сперва отношения. Then business. А потом уже дела. That's culture. Вот такова культура. That it goes again to business-minded Western mentality. Да, и это идет вразрез с вот этим бизнесовым менталитетом западных людей. For 5-6 years I was in Leicester in the UK. На протяжении 5-6 лет я находился в Лестере в Великобритании. And the temple president Pradyumna Prabhu. И президент храма Прадьюмна Прабху. Is born in England, but it's originally is from an Indian family. Он родился в Великобритании, но вообще он происходит из индийской семьи, из Гуджарати. And he gives online courses. И он преподает по интернету онлайн. On management. Преподает менеджмент. And he gives a course for Western businessmen how to do business with Indians. И он обучает западных бизнесменов, как вести дела с индусами. But because many are not successful. Потому что большинство из западных людей не настолько успешны в этом. Because they want to apply immediately their Western accuracy and approach, but it doesn't work. Потому что у них есть это желание применить западный подход, но это не работает. First you need relationship. Сперва вам нужны отношения. First time I met devotees was in Antwerp. Я впервые встретил преданных в Антверпене, в Бельгии. And at that time I was an accountant. I was dressed in confection suit with tie. And... На тот момент я был бухгалтером, на мне был деловой костюм, галстук. And I went for the first time to visit a temple. И вот я впервые пришел в храм. And the first devotee I met. И вот первый преданный, которого я встретил. The first meeting was very interesting. Первая встреча вообще была очень интересной. He was not speaking very much. Он особо не говорил. He wanted to hear what I had to say. Он больше хотел послушать меня. That's very rare in this world. Это достаточно редко встречается в этом мире. Someone who wants to hear what you really have to say. То есть кто-то, кто действительно хочет услышать, что вы хотите сказать. Person have no time for hearing anymore. Это редкость, потому что обычно у людей нету времени на то, чтобы слушать. No relationships anymore. Уже люди забыли о том, что такое настоящие отношения. A family takes dinner together. Семья, например, принимает вместе обед.
while taking dinner, everyone is speaking to someone else through their phone, to WhatsApp or whatever. И вот пока они обедают, то каждый из членов семьи по телефону с кем-то общается в WhatsApp или еще где-нибудь. No, that's a relationship first. Нет, сначала отношения. And after hearing from me, what did the devotee do? А после того, как он меня выслушал, что дальше сделал этот преданный? He offered me prasad, some sweets. Он предложил мне прасад, сладости. Very tasty. Очень вкусно. That, if one offers you such nice sweet, you think this person loves me. Если кто-то предлагает вам такие сладости, вы можете подумать, эта личность, наверное, любит меня. So devotees should become specialized in receiving others very sweetly. Поэтому преданные должны научиться быть специализированы в том, чтобы встречать других вот так вот сладко. Real preaching is purity. Настоящая проповедь означает чистота. But that preaching is done by our behavior. Но мы проповедуем нашим поведением. That. And then some words of our appreciation. И далее должны следовать какие-то слова о благодарности. So I'm reading further from Krishna book. Я продолжу читать источник вечного наслаждения. The Brahman, being very poor, was not dressed nicely. Браман был очень беден и плохо одет. His clothing was torn and dirty. А платье его было ветхим и изорванным. And his body was very lean and thin. А тело истощенным и худым. He appeared not very clean, and because of his weak body, his bones were very distinctly visible. Он выглядел не очень чистым и был таким худым, что казалось, на нем только кожа и кости. The goddess of fortune, Rukmini, personally began to fan him with the chamara fan, but the other women in the palace were astonished as Lord Krishna's behavior in receiving the Brahman in that way. Богиня процветания Рукмини Деви сама начала обмахивать его чамарой, и другие обитательницы дворца были удивлены тем, с каким радушием и почтительностью Господь Кришна встретил брахмана. Вы видите, как подключилась Рукмини также к приему гостя? Вообще вся семья должна этим заниматься. They were surprised to see how Lord Krishna could personally receive a Brahman who was poor, not very neat or clean, or poorly dressed, but at the same time they could realize that the Brahman was not an ordinary living being. Они недоумевали, почему Кришна сам принял этого бедного, неопрятного и плохо одетого брахмана. В то же время они догадывались, что этот брахман необычный человек. That's also very important. Это также очень важно. A devotee is not an ordinary living being. Преданный — это не обычное живое существо. It is mentioned in the Bhagavatam, in the sixth canto. Об этом говорится в Бхагаватам в шестой песне. Among millions and millions who are perfect in the knowledge of liberation and have attained liberation. Из миллионов и миллионов тех, кто достигли совершенства в знании об освобождении, достигли освобождения. One of them from these millions and millions may become a devotee. Едва ли один из этих миллионов может стать преданным. So devotee is very rare. Поэтому преданные встречаются очень редко. It's not an ordinary person. Это необычные люди. That even one may, a devotee may have so many faults, still is very rare. Даже и несмотря на то, что у преданного может быть большое количество недостатков, все же такая личность — это редкость. They knew that he must have performed great pious activities. Otherwise, why was Lord Krishna, the husband of goddess of fortune, taking care of him so much? Они решили, что он должно быть совершил много благочестивых деяний. Иначе почему Господь Кришна, супруг богини процветания, оказывает ему столько внимания? They were still more surprised to see that Lord Krishna had embraced him exactly as he embraced his elder brother Balaramaji. Because Krishna used to embrace only Rukmini or Balarama, no one else. Особенно поразило их то, что Господь Кришна обнял гостя так, как обнимал своего старшего брата Баларамаджи. Ведь Господь Кришна никогда не обнимал никого, кроме Рукмини и Баларамы.
Then after that, what is Krishna doing? А что после этого делает Кришна? Krishna is exchanging with Sudha past remembrances in of their past Krishna conscious activities at Gokul. Они делятся воспоминаниями о том, как вместе занимались преданным служением в Гурукуле. And you will see when I read it, you will see how Krishna is glorifying Sudha. И пока я буду читать, вы сможете заметить, что Кришна прославляет Судам. After the Brahmin had received nicely and seated on Lord Krishna's own cushioned bed, he and Krishna took each other's hand and began to talk about their early life when they had both lived under the protection of the Gurukula boarding school. Оказав Брахману радушный прием, Кришна усадил его на свое ложе, покрытая подушками, и они, держа друг друга за руки, стали вспоминать свое детство, когда оба жили в Гурукуле, школе духовного наставника. So that takes place, that talk after the guest is really pacified and feels very comfortable. Вот такие разговоры после того, как вы оказали прием, они очень уместны, потому что они умиротворяют и дают возможность почувствовать себя комфортно. А сейчас услышьте, как Господь Кришна очень сладостно прославляет Брахмана. My dear Brahman friend, you are a most intelligent personality, and you know very well the principles of religious life. Мой дорогой друг, ты принадлежишь к числу брахманов, самых разумных людей, и тебе известны все религиозные заповеди. I believe that after you finish your education at the house of our teacher, and after you sufficiently remunerated him, you must have gone back to your home and accepted a suitable wife. Полагаю, что, закончив образование у нашего учителя и как следует вознаградив его, ты вернулся домой и нашел себе достойную жену. Lord Krishna is the super soul in everyone's heart. Господь Кришна, как сверхдуша, находится в сердце каждого. Bhagavad-gita 7.26. В Бхагавад-гите 7.26 Krishna knows, I know past, present and future of all living entities. Кришна говорит, что знает прошлое, настоящее и будущее всех живых существ. But he speaks here like an ordinary person. You must have done that. Но здесь он говорит как обычный человек, предполагая, что он сделал все это. Брахман. And he's continuing to glorifying him. А далее он продолжает его прославлять. He's highlighting other qualities. Он подчеркивает другие его качества. I know very well that from the beginning you were not at all attached to the materialistic way of life. Я знаю, что с юных лет ты не был привержен к мирской жизни. Не стремился к богатству. And therefore you are in need of money. И поэтому ты сейчас нуждаешься в деньгах. Sudan Brahman did not tell to Krishna, I came because my wife asked, we need some money. Брахман Судама не говорил Кришне: я пришел, потому что моя жена попросила, нам нужны деньги. In fact, he felt too embarrassed. В действительности он был очень смущен. He never asked for Krishna anything. Он никогда не просил у Кришны ничего. Because after visiting Krishna, he went back and he never asked for anything. Потому что даже после того, как он Кришну посетил, он возвращался назад, так ничего не попросив. But here Krishna says, therefore you are in need of money, I know it. Но здесь Кришна говорит: вот тебе, наверное, нужны деньги, я об этом знаю. So we don't have to pray for Krishna, I want this, I want that. Поэтому мы не должны молиться Кришне о том, что нам надо это или то. Krishna knows. Кришна и так все знает. That we desire. Мы желаем. And desires pop up into our mind because desire comes from the soul, but the material energy it pops up into our mind. Мы желаем, вообще-то желает душа, но посредством материальной энергии эти желания попадают в наш ум. Then we become aware of our own desire. И затем мы наблюдаем, сознаем наши собственные желания. So Krishna knows our desire before we know it.
Но Кришне известны наши желания до того, как они станут известны нам. I know that may sound very esoteric. Я знаю, это может прозвучать немного эзотерично. It's a reality. Но так происходит в действительности. In this material world, persons are not attached to material opulence. We are not attached to material opulence. They are very rarely found. He continued to clarify. В этом мире очень редко встречаются люди, которые не жаждут материальных богатств. Он, Кришна, продолжает прославлять Брахмана. Such unattached persons haven't the least desire to accumulate wealth and prosperity for sense gratification, but sometimes they are found to collect money just to exhibit the exemplary life of a householder. Они не желают копить богатство, процветать и наслаждаться жизнью, но иногда все же стараются добыть денег, чтобы показать другим, как должны жить семейные люди. Between the lines, Krishna is saying, I know the desire of your wife. Okay. Как бы между строчек Кришна говорит о том, что ему известно желание жены Брахмана. Все нормально. They show how by proper distribution of wealth one become an ideal householder, and at the same time a great devotee. Они показывают, как разумно распоряжаясь богатством, можно стать образцовым семьянином и вместе с тем быть великим преданным. Such ideal householders are to be considered followers of my footsteps. И считай, что такие люди во всем следуют моему примеру. I hope, my dear Brahma friend, that you remember all those days at our school life when you and I were living together at the boarding school. Надеюсь, мой дорогой друг Браман, ты помнишь наши школьные дни, когда мы вместе жили в Гурукуле. Actually, whatever knowledge you and I received in life was accumulated in our student life. И ведь все те знания, которые мы приобрели в жизни, мы получили в годы обучения. So this is the sharing of remembrance, how they served together their guru. Вот таким образом они делятся воспоминаниями о том, как служили своему гуру. That's the most suitable subject to speak with devotees. И это наиболее удобная или благоприятная тема, на которую можно поговорить с преданными. How we enjoyed in the serving. Как мы наслаждались служением миссии. So this is the second part, which I wanted to finish yesterday. Итак, это вторая часть, которую я хотел закончить вчера. So my question to you is, what did you learn from this? Three pastimes we went to. Ну, я хочу спросить у вас, чему вы научились из вот этих трех игр, которые мы разбирали? Притху Махараджа, receiving the four kumaras. Притху Махараджа, который принимает четверых кумаров. Ангира Муни dealing with Читракету. Как Ангира Муни поведет себя с Читракету? And with Судам Кришна, receiving Судам Брахман. И Кришна принимает Брахмана Судаму. Relationships are the first thing. Establishing relationships. But the question is here, how do we do that? How do we learn to do that here? Да, это правильно, что нужно установить какие-то взаимоотношения, но вопрос... также о том, как это сделать. Когда мы встречаем преданного или преданный приходит к нам домой, вот что мы делаем? Давать дары, принимать дары. To give some gifts, receive the gifts. Yeah. Да. That first show of affection. Но сначала мы проявляем какие-то чувства, чувства любви по отношению к преданному. And then, yeah. А затем? Oh, we should be joyful, we should be happy when we see devotee. Very good. Да, очень хорошо. We should try to make the guest feel himself comfortable as comfortable. He is in his own house. Yeah, guest, that he feels at home. Mm-hmm. Мы должны встретить гостя с улыбкой, тепло обнять его, садить на почетное место и угостить его вкусно.
we should meet the guest with a smile on our face. We should receive him and have him seated and to offer him some food and some drinks. Mm-hmm. Yeah. But, It's above the borders of the etiquette. When someone comes to us, we should know his motivation. What are his needs? Maybe he want to talk on some specific topic, so we should listen to this person. And listen. That's important. Это важно послушать. So the Prabhu's point is that we should meet someone with a smile upon our face, and we should seat the person properly and to offer some food, but it has to go from our heart, not because it's the rules of the etiquette. No, so it's means from the heart, means with affection, to embrace some love. Some affection. Да, да, это означает с любовью, с какими-то чувствами. Это должно быть сделано, это очень важно. Because the guest will feel that. А потому что гость это почувствует. That, that was my first realization. The first time I visited the temple and I spoke with this devotee. Это была одна из моих первых реализаций, моих осознаний, вот когда я пришел в храм и пообщался с преданным. I felt affection, and I felt this person is very nice. Я почувствовал проявление его любви, я почувствовал, что это очень хорошая личность. But still, my consciousness was not all right. Но все же с моим сознанием тогда все было не так хорошо. It's still the materialistic controlling tendency. У меня по-прежнему была эта материалистическая склонность контролировать все. So in my contaminated heart I was thinking. И так в моем оскверненном сердце возникли вот такие мысли. This person is very nice with me. Этот человек очень хорошо ко мне относится. But what does he want from me? Но чего же он от меня хочет? That's what most people think. That there is also a materialistic purpose why people are nice with each other. Вот так думают большинство людей. А почему ко мне так хорошо относятся? В чем причина? Чего от меня захотят? Like that's artificial. That's artificial. Это искусственно. Like sometimes you are on the airplane. Вот иногда в самолете. The air hostess is smiling. Стюардесса улыбается вам. And serving you, but и служит вам. You feel it's no affection. It's not from the heart, because of it's of their job. Но при этом чувств и какой-то любви в этом нету, потому что это просто их работа. But devotees are very unique. Но преданные в этом смысле уникальны. They don't have a motivation to exploit others. У них нету мотива эксплуатировать других. And one feels that. И люди это чувствуют. That as long as this motive to exploit others is there, you cannot give full affection. Потому что если вот этот мотив эксплуатировать других присутствует, вы не можете выразить вот эти любовные чувства по отношению к другим. So this comment is very important. The inner mood must go with the external mood. Поэтому это важный комментарий, что ваше внешнее отношение должно быть синхронизировано с внутренним отношением. Tomorrow we will address another topic. Завтра мы рассмотрим еще одну тему. Yeah, we will discuss how to overcome the tenth offense against the holy name. Мы разберем с вами каким образом мы можем преодолеть десятое оскорбление святого имени. The tenth offense is to maintain material attachment even after having understood so many instructions on this matter.
Десятое оскорбление — это сохранять материальные привязанности, даже несмотря на то, что мы услышали большое количество наставлений на эту тему. It's a hard point for many devotees. Ведь для многих преданных это очень сложный момент. They know that they have to give up material attachment. Они знают, что нужно рано или поздно попрощаться с материальными привязанностями. It's very difficult. Но это очень сложно. That we surrender to the guru. Мы предаемся гуру. We say, Guru Maharaj, I surrender to you. Мы говорим: «Гуру Махарадж, предаюсь вам». You can ask me everything. Можете просить о чем хотите. Up to here. Вот только до сих пор. Don't cross that border. Вот эту границу, пожалуйста, не пересекайте. I want to give up everything, yes. Да, я хочу от всего отказаться. But not right now. Все оставить, но не прямо сейчас. So we will discuss tomorrow how to overcome that. Поэтому завтра мы будем обсуждать, как этот момент преодолеть. Thank you very much. Спасибо большое. Шримад Бхагаватам ки, Шрила Прабхупад ки, Шрила Бхакти Прабхава Махараджа ки.